я думаю, запись началась. Запись у нас началась. Что, поехали дальше. Я думаю, что это игровой прогресс. Пилорама 1, пилорама 2. Пилорама 1, пилорама 2. А получается, нужно через всю карту. Через всю карту туда и ехать. Того прицеп. А пилорама 1 и пилорама 2. Вот, ладно, все. Это мы берем. Мы, значит, нам нужно двигаться куда? Блин, куда двигаться? Надо нам, получается, туда. Так почему я постоянно путаюсь? У нас что с этим? Дифференциал нет. Значит, мы должны... Все включили. И поехали, и поехали, и поехали. Функция какие у нас? Надо колеса, наверное, строить чуть-чуть. Кран мешает максимально на самом деле. Но я думаю, что... Поворачивай, Вася, поворачивай. А что с дифференциалом? Он нагрелся? Пам-пам-пара-пара-пам. Ну, вроде едем нормально, что? Как раз в том направлении, в котором нам и нужно, но... Колеса давай сейчас строим. Подожди, а это строить? Ага. Все, хорошо, ладно. А как мне ехать? Я вот не понимаю, какая тактика должна быть? Ехать по самому этому? Или ехать по краюшку? Офигеть, ты чё, Вася? Ну давай, давай. Не, идет нормально, кстати. Я колеса спустил. И идет хорошо. Это уже день. Уже рассвет. Эй, ты чё, гонишь, что ли? И чё теперь? Функция отключаем. Так, подожди, я еще не разобрался, как сделать. О, давай сразу к тому дереву. Оп. Ну не перевернись ты, офигеть. Все нормально. Все. Едем дальше. Колеса спущенные вообще максимально.
это развилка. Что мы на этой развилке делаем? Если у нас пилорама 1, пилорама 2, карты мы не видим. Ну, здесь видно, что дорога какая-то есть. Как мы поедем? Или сюда, налево пойдешь, направо пойдешь. Почему я постоянно нажимаю на эту фигню? Что за звук? А, это ветка. Что-то я смотрю на эту дорогу. Блин, как опустить эту камеру? Эй. Что-то я вот смотрю на вот это вот все. Мне не хочется туда ехать. Здесь как-то получше. Еще эти камеры. Какое-то у меня управление странное на самом деле. Я предлагаю, включаем заднюю. И потихонечку. Теперь включаем повышенную. И поехали. Деревья потихонечку. Пам-пам-парам-парам-пам. Ну здесь реально дорога получше. Как будто бы. Ну я сильно тоже не разгоняюсь. На всякий случай. Думаю, что урона у меня нету. Топлива я уже 200 литров съел. Ой, 200 литров у меня осталось. Надо, мне кажется, пониже выключать. Чуть-чуть-чуть-чуть-чуть. Офигеть. Я думаю, надеюсь, ты пройдешь, пожалуйста. Ой-ой-ой, уровень воды, урон. Опасный уровень воды. Давай. Давай. Ты должен. Спускаем колеса. Давай. Давай. Только я не понимаю, куда дальше ехать.
Нужно походу сюда. А вот она там дорога. Мы сейчас на нее выйдем. Да выворачивает этот руль уже. Господи. Ну чё? О, так это дорога. Ну поехали, чё? Куда? Какая разница? Нормально идет. Офигеть, на пятое. Да ты шо? Что это за дорога? Я могу вот так пересесть какую-то машину? О, могу. Там поехали. Полный привод мы отключили, дифференциал отключен. Куда мы едем, непонятно. Колеса накачаны? Накачаны. Пам-пам-пара-ра-ра-ра-ра-ра. Я не понимаю, что дальше? Ну как бы, я не понимаю, дальше что? Вот что, я вот здесь проехал, да, там? Вот лесопилка. Ну, наверное, дорога там куда-то ж ведет. Офигеть. Я туда не хочу ехать, конечно. Колеса помыл только. Давай, грязь, давай, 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 ты сможешь. Давай. Вторая. Пятая. Вообще нормально, нормально. Вот это вещь.
Это что? Дорога. Или что это? А, так мы уже круг сделали. Нам нужно обратно, походу. Это речка какая-то. О! О, я нашел что-то. Офигеть, ветка. А вон КамАЗ стоит. Куда он ты едешь-то? Это лось. Функция. Недоступно. Там и газон стоит. Тоже понижено. А почему карта? Там газон есть. Давай я предлагаю взять сейчас. Давай, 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 давай. Да хрен с этими ветками, давай, раскрой. Все, наручник поставили. Функция заглушить, пересесть.
Ой, этот бортовой. Ой, борт закроем только. Завести. Борт надо закрыть, я думаю. Борт у него что, не закрывается? Ой, у нас уже вообще хорошо идет. Вообще кайф. Только эта камера своебучая. Надо понять, куда ехать. Куда? Сюда, что ли? По камням. Понижено. А, надо эти точки разведывать. У гараж еще один лучше. Бортом давай. Да вот, что ты не хочешь включать? Включаем. А колеса туда тоже можно спускать? Да, конечно. Колеса сейчас давай поспускаем. Куда? Куда можно зацепиться?
лошади. Что вот это за поворот? Подожди, мне нужно куда? Мне нужно, получается, куда-то вот сюда. Сейчас мы утопим эту, короче, тарантайку. О, так нужно эту точку ставить. Давай для начала я думаю, что нам лучше поехать сюда до гаража. До гаража. Это дорога до гаража. Да ты шо? Тан-тан-таран-таран-тан, тан-тан-таран-таран-тан. Ой, я нашел машину новую. Типа красивая. Блин, это вообще не тянет, нифига. Ну, я думаю, на него что-то можно установить, как доступно. Функция. Заглушить. Пересесть. Что этот? Гараж недоступен. А эта бандура доступна, значит? Что у него есть? Функция. Ремонтные части. Давление в шинах. Подкачаем. Хорошо, ладно. Что, дитель, что ли? Давай тормози, Алёша. Давай тормози, Алёша. Ладно, смотри. Это мы сделали. Давай поедем вот сюда. Все. На этой фигне сейчас мы зарулим туда. Офигеть, офигеть.
Что ж ты делаешь? Вообще все равно ему, да? Полного привода не нужен. Без полного привода, без ничего вообще нормально едет. Ну и классная машина на самом деле. Что за звук? Походу нам сюда. Фары включи. Давай, во-первых, колесики. Пойдет. Во-вторых, полный привод. Включили. Понижайка. Раздатка. Понижайка. Дифференциал есть, то есть. Куда ехать? Мы не знаем. Но явно куда-то надо. Подожди. Поехали. Блин. Ну вроде как едет же. Я удивляюсь, что он едет вообще. Ты что, гонишь, что ли? Такое вообще возможно? Да ему вообще все равно, он едет. Вообще я в шоке, да, посмотри, как она шагает. Смотри, ай, красавец какой. Колеса, конечно, большие. Кто их будет менять, я не знаю. Надеюсь, что не я. Первую передачку включил. Я надеюсь, что это будет не последнее болото этой машины. Потому что... Тоже неповоротливый, как Урал. Придется деревья ломать. Ого, только что. Тише, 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 тише. Назад. Назад, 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 назад. Сказал назад. Давай. Поехали.
что теперь? Тут деревья какие-то. Что, гоните, что ли? Баты, шли солдаты. Куда мы едем? Что мы едем? Тише, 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 тише. Точка разведывания. Дальше что? Походу нам надо в гараж. Вот этот груз отвозить в гараж. Птица летит какая-то. С этим едем вообще все равно.